давай деньги тогда. Ты мне дай деньги, а купи баллон. Нет, денег или баллон. Да, баллон. Покупай баллон. Такой контент, он такой... Ну, там, Да не, я думал. Этот баллон не пробил. Он был новый полностью. Давление. Не, пробил. Мы тут долго будем встречать? Там был всего отпуска. Он такой наивный, он думает, что нас можно найти. Скажем, это не... Вон Коломон к нам с Михалычем приезжал. Блядь, это не надо. Что не надо? Приехали, блядь, чуваки стоять, а нам похуй. Ничего, никто никого не нашел. Искали притом ходили, искали чуваки. Я там нырял с гидрокостюмом. Вот. Гидрокостюмом. Приходили что на клуб, типа, вы знаете, кто там, Михалыч, нет? Видел видос? Мы смотрели видос, что я скидывал, где... Бля, я и удивляюсь, я охерел просто. Вот это, что Чика в Японии на велике с фейсцепом поехала от Токио до Фукуоки, это 1200 километров. О, Велик с фейсцепом и собака еще. вообще, скажи, собака в прицепе. Да, собака в прицепе. Я думал, там собака Блядь. помогала велику ехать. Я охеревал. Конечно, не велик круче, у меня складной я с ней делаю. Я на первый ас вообще тоже еду. Первый ад. Да, первый ас она едет. И Там Чика, может, с подготовкой. нихуя нет, она не подготовка. Она первый раз вообще делает. Блять. Она вообще первый раз на велик села, никогда Да. Японии не Да. видела. Она и вообще никогда не вообще, пользовалась. ну... Она живет А? первый раз. Она может 30 лет на работу за 20 километров на этом велике ездить. Ну, подъемы в 1500 вот этими, это с углами громадными, конечно, она тоже охерела. Я хоть с рюкзаком, она еще... Это, знаешь, я понимаю, для кого эти горные велосипеды и системы этих Шимана, когда есть вот эта вот маленькая самая передняя звезда, она же у нас вообще никогда не используется. То есть, когда стоит три звезды спереди, типа, мы ими вообще никогда не пользуемся. У нас гораздо система популярнее Холотеч, когда одна маленькая спереди и много сзади. Потому что равнина. А вот для Японии как раз маленькая передняя решает. А у меня не было маленькой передней, вот это меня не проехало. А у нее там, ну, у нее велик дорогой, 600. И телега еще, ну, с телегой, но тормозить я не знаю, как в город с телегой. Может там тормозак? Может, да, особенно спускаться, Ну да, я не правда. представляю. И в дождик, и в это все. Я... Знаешь, может, она просто не знала, что это так. Ну, может, Это вот как я зимой на велике езжу на сликовой резине и не задаю но она никаких проехала вопросов. 1500 километров. Ну, она в день 40 делала, 50 километров. А сколько она? 3 недели? Ой, 3 месяца ехала? Ну, нет. 40 километров в день, 50-40 километров в день, 1200 километров. 40 километров в день, 1200 км, 30 дней. Не произошла, она отдыхала никак не. Ты по-хорошему должен я был держать, а за этот кончик кто-то должен был потянуть. Я вообще думал, что мы упрем ее спереди в нос в лодку, мы его так вот с кормы поднимаем. Тонем нахуй! Должен тоже панику это делать.
Не снял самое главное. А как я сниму, если вы там? Мне надо было что, на лед становиться? Ну, я, возможно, я сейчас с Фусоки до Токио. Как она. 30 дней будешь ехать? Но я уже говорю, на 23 месяца поеду. Я хочу 30 дней. Оставишь там ключи, освободи, да, от своего мотоцикла. А можете как-то это ключи оставить? Ну что, мы спать поедем. Мне штраф. Да какие Так а зачем у меня же есть? Блять, мотика у меня, еще мне надо его. Так Да, и не это пришли я к же нам в октябре железнодорожники. поеду. Так и не Я в пришли к нам октябре. железнодорожники. Я в Ему октябре. сказали, иди нахуй. Не иди мозги. Октябрь, ноябрь, декабрь. Короче, я так понял, мы будем работать в следующем сезоне мощно. С марта по осень, по конец сентября я вообще буду- не А как же- унимающий. А как же вам эти удостоверения, техники безопасности? Это будет, знаешь, каждый год ты такой, надо работать, деньги, деньги. А я буду- Я такой, блядь, Серега, ну зачем столько пахать? Такой, блядь, А что они Япония послали? 3 сезона. А, это закалка? Самое кончится в этом? Да, Получается, вот если ты колено. где-нибудь железо поймаешь и решишь их подточить, я понимаю, но если ты ее тупанешь, потом она уже все будет. Я штилевской, когда пилил что-то, я закусил какой-то гвоздь в башке. Я ее подточил, нормально качнула. То есть она вот вообще не пилила, я посидел с надпилем, подолбался, и опять стало хорошо. Ой, блядь, что-то да, действительно не хочется жрать. Мало мы лед ломали. Полтора уже. Что ты нам жопу какие-то снимал? Блядь, Блядь, ты блогер вообще от бога. Надо, Тресня какая-то. надо влог вести, чтоб ты снимал. Вот такой, знаете, чтоб на тебя респект был. Селфи-палку делай, и я тебя снимаю сверху. Как я тебя сон снимаю? Что ты снимаешь? Я вообще на вас там смотрю. Блогер, Я не блядь. снимал. Реально, Не, надо, блог у нас не получится. надо вести блог. и Слушай, а он что, костер на прямую трансляцию этого Да. его кормили поставил, да? Не, я запишу и выложу в YouTube. У меня будет полста конца. У меня будет 500 миллионов просмотров. Что это, блядь? Как что? А ты думаешь, почему водка качается? Не, мы с Михалычем пилили. У меня перчатки сгорели. Получается, мы выходили, когда все вообще полностью, все озеро было во льду. Но лед был где-то толщиной, ну, чуть меньше сантиметра. И можно было веслами вот так вот его пробить и вот так ломать. И мы вышли на большое, то есть проломали полностью. Не, ну мы же думали тоже, что он тоненький совсем. А он, видишь, местами и всякие разные. Где-то за такие, где-то тупо здесь. Короче, ты сейчас снимешь костер, чтобы больше не ходить, да? Да, и потом Дома на смотреть. диване открыл, Всю зиму посмотрел, да, смотреть. и, ну и о, И перчатки сгорели. нормальная тема. У меня кожаные перчатки, когда мы в мотопоход ходили, они мне, блядь, я их подсушить решил утром, они у меня скукожились, я их еле натянул, вот так вот, как эти, Кожа, блядь, да, это очень как- осторожно как, надо. как ворона вот так вот ехал просто. С кожаными надо очень Что, осторожно. Серега, пойдем зимний мотопоход жесткий по снегам Да, с ночевками? да. Флай, ты с нами? Я без ночевки только. Бля, давай с ночевкой. Да я тут, А мы мне тебя нельзя, я забьем. умру. Мы тебя обнимем. Ну, Я устал умру, и мне всё. нельзя. На самом деле мы реально можем просто в палатку залезть все и Да, будет тепло. всё, в один спальник. Пакет. Давай купим Пленку и да, iPhone, да? пленку, да. А в чем прикол пленка и iPhone? А, На два был счета такой, у нас был же. такой Игорь Грудницкий, чувачок, который
там, типа, выживалого. Ну, Что-то он перед Чикой забился, что он сейчас возьмет пленку iPhone, сядет в электричку и уедет в Сибирь, там, на пару станций от города, в минус 40 И будет выживет выживать. там. да. И он, короче, писал на 2, как мне, короче, выжить. Что-то, Да. короче, блядь, батарейка садится, нихуя не тепло в пленке, я умираю. И все, и он так и умер. И Его больше... потом нашли, Завернутого в пленку с да, айфоном. только летом уже нашли. Ну, на Дваче много этих веселых историй. Там то чувак спрашивал, как от тела избавиться. Типа по приколу. Ему сказали, типа, там, на каком этаже живешь? Ну, он что-то там, типа, на среднем. Ну, типа, если никаких связей с трупом, с убитым у тебя нету, просто, типа, из окна выкинь, тебя не найдут. Он, короче, потом через 2 или 3 дня выходит статья в газете в какой-то, что нашли тело, и чувака нашли наверху, он там жестко бухал, и знакомого своего с окна выкинул. Ну, перед этим убил, а потом выкинул. Это ж там целый тред был, что никогда не следуй советам Двача, ну или Не, типа ну такого. совет-то типа дельный на самом деле. Ты понимаешь, что все это, кстати, будет на ютубе? А, Если ночью... Ну, 2 чужих. Так это так и было. Ему советовали, если у тебя нету связей Не, его с надо убитым, было- то тебя не найдут, Нет, типа. найдут. Просто надо было в пищевуху его завернуть плотненько, скинуть ночью, а потом оттащить куда-нибудь в каналюгу и все. Он бухой был, ему все равно было, Или в понимаешь? свислочь скинуть. Хотя что это про свислочь? Только уже это... Уже на 2 не попишешь. Он уже не анонимный. Давно уже не анонимный. А вообще остались еще анонимные все? Ну, японский. Японские? И американский 2. Через VPN, только через VPN если Нет, японский он всегда анонимный был. Там же борются за это. И Фойчан анонимный американский тоже. До сих пор анонимный? Да. Ну это же UCA. Там, наверное, есть ветка рук. USA! Не знаю. Я давно на Фойчане. Я только на японском иногда зависаю. Там токсичная писец. Токсичный писец. Блядь, так Это они же там заметно. на японском Ты, пишут. наверное, ночью, видно, на нем сидишь, а потом с утра на работу приходишь, да? Да. Кстати, Ксинда китайская, вот это, знаешь, Ну, скопировала САП. Уже САП продает. 200 баксов стоит. так, блядь, Асап-то 350. Смысл? И Почти. скопировала Сириус этого Скайлотека. Тоже стоит 200 с чем-то баксов. На Алике. Если по качеству, то же самое. Не знаю. какая разница. Ну, он немного, знаешь, они дизайны сделали покрасивее. У Сасапа? Ну да, у Сапа. И там щечку еще одну добавили. Не знаю, наверное, по безопасности. Но походу патенты кончились, и они Мне или кажется, купили. мне кажется, может, китайцы купили. вообще никогда не парил наличие Не, патента. чувак. Как они смогут продавать на международный рынок? Никак. Ты не думай. Как? Дешевле. Не думай. Китайцы вот подделки. Что будет? Это индорик. Ну, это, наверное, там, на том берегу. Наверное. Китайцы подделки, там все строго у них тоже. У них Да. же гоняют. Сами китайцы, полиция ловит постоянно за подделки. Да. Это как ELF крепление Не. на вот эти- Увидим или не увидим? Короче, ELF крепления для плечей лука, они запатентованы, до сих пор патент. Тут китайцы в очко долбят всех и делают, чуть-чуть упростили и делают точно то же самое. И даже не стесняются называть это ELF, хотя патент еще действует. Ну, а может они купили. Да. Почитаем. Возможно, Они могли действительно купить. это всё. могли купить, да, лицензию на Для производство. какой-нибудь большой фирмы это пофиг. Чувак, если это продается в магазинах США, это значит, есть лицензия. Не может продаваться. Алиэкспресс считается магазином США? Алиэкспресс долбит за подделку. Я лет 15 назад купил Альпинстарсы на Алиэкспрессе. Мгм. Буквально через 2 месяца им обрезают замазывают логотип, а теперь уже все, даже эту модель не купишь. Ну вот видишь. Там задолбали, долбят. Ну, долбят там. Ну, это был не оригинальный Альпинстарс, но он был хорошего качества очень. И 10 баксов всего стоили перчи. Я хотел купить и отсоси на эти. Не, да, они там долбят. Долбят. Китай сейчас вообще проблемно. Пошли, пока не замерзло уже. Да ладно, нормально точно, зачем? Сейчас давай еще минут 20. На самом деле сейчас самый кайф. Нихера делать не надо. Костер горит.
Я что-то всегда думал, что роторные паруса там как-то по-другому работают. Я, кстати, знал, не что пос- они... Не роторная, а турбопаус. Не, он же роторный, по-моему. Турбопаус. Я не посмотрел даже принцип действия, как он работает. А там электромоторчик его Да. вращает, и когда на него набегает поток воздуха, он создает тягу. Там эффект Магнуса. Знаешь, когда с дамбы мячик скидывают, крутящийся, и он начинает улетать в сторону. Вот примерно та же херня. Как летают, знаешь, из квадрокоптеры с круглыми бочками, с такими местами. Та же фигня. А, вот это говно. Я понял. Так это ж надо прикладывать энергию. Не, тогда там электромотор на 50 лошадок каждый. Так какой же это парус, если там надо электричество Ну, прикладывать? как бы он нормальную тягу создает. Так у Кус тоже было, у Калипса же турбопауса. Если Не, я думал, он просто на не, этом. не, я тоже раньше без думал, привода. что я тоже раньше думал, что там как-то воздух попадает, может, сверху в него или еще как он вращается. Не, ни хера. Вы что, не смотрели Кусту? Я смотрел Кусто, но Так у него же и рассказывал. было у него Интересно, эта интересно, штука. какой КПД, я вот нигде не нашел. Да, они не зашли, у Кусто же тоже он. Она у него ломалась постоянно, он Ну, никуда не смог дойти. Там Так, а что в каждом мне лом- порту камон, а что мне ломаться? ловили. Основание ломалось у него. Да гляди, какая у него парус. Это опасно. Чего их нет? Не, ну У уже ж Кусто есть. было и... И то, ну вот он когда на ней же кругосветку хотел делать, по-моему, он не смог, потому что он в каждом порту подвалил, у него трещины шли по корпусу, и все Я не отламывалось. знаю, это же как бы чисто инженерная задача решить этот вопрос. Ну, Мне кажется, вряд ли на танке это... у Кусто не инженеры решали, а такие же Притом же самодельщики, они не как мы с слаживаются. тобой. Ну, Людей это какой терминал надо. Не да. все краны Нет, смогут. ни хера, складываются. они. Я же тебе скидывал фотку, Не, где а как складывают. вот эти Вот те, турбопауса, те, Их, может, да, они их вот так вот складываются. закидывают и все. вот он там прямо же были вместе на с боку, они платформой вот так, своей. оп, да, и все равно складываются место вдоль. сколько занимает. Это же можно сколько груза положить. Ну а сколько? 6% топлива экономит? Да, ну минус груз. Ну, на большой длине это очень много. Да, ну минус груз. И написано в статье было, что типа их срок эксплуатации примерно такой же, как у самого танкера. Бля, чувак, это все слова. Бля, время покажет. Вот время покажет. время покажет. Мы тут можем долго кукарекать, при том, Ты что мы даже гляди, его глазами сколько- своими не Сколько видели. до хера этих проектов сгинуло за всю историю. Каждый год кукарекают, что инновация и самолет, и что-нибудь, а потом да и станет все. Да, только все равно так или иначе какие-то инновации потихонечку приходят и приходят, но приходят и это приходят. старое все. Ой, бля, роторные паруса тоже старые, как мир. блин. Старое, да. Ну что они не прижились вообще? Не было возможности для Ну сейчас, инженерного решения, а сейчас больше, есть. да, более лучшие материалы, но Если раньше их с какого-нибудь железа делали, сейчас они вот композитные. не, вот вот вроде. тогда был уже композит. Они алюминий тогда делали. И композит там тоже был. Блин, Сейчас чувак, композиты лучше. Кусто в 90-м году на нем ходил. Блять, это было в прошлую эпоху. Чувак, Блядь, композит, 90 Позапрошлый. Чувак, в Карбон, 90-м году еще интернета не было. карбон, все это было уже тогда. У нас с тобой До интернетную, не было. до интернетную эру это еще было. Правильно говорить? В телевизионную. Да, в телевизионную эру еще это было. Тогда еще вон на кассетах все было. Вот на ВХС было все лампово. Не, понимаешь, они могут протащить это именно из-за того, что будут донатить за то, что меньше выбросов. Типа вот у нас компания Да. на 6% меньше выбросов, мы будем ставить эту залупу. И им будут какие-нибудь преференции. В таком формате оно может быть. Ну, не думай. Все эти Что это донаты, за залупа конечно, идет? Это не это воздушная залупа? Быстро идет? Думаешь, сейчас нас за жопу возьмет? Не знаю. Даже не возьмем. Мы же на берегу стоим, а это чья залупа? Они ее просто возьмут и спиздят. Бля, я не удивлюсь. А, справа туда по-русски спряталась. Давайте скорее уходи. Мы успеем спрыгнуть. Они же не возьмут нас на льду. можем быстрее уйти. Зачем? На льду они нас как раз легко возьмут, если они на воздушной подушке. Ну да. Мы их потопим. У нас же есть ружье. Да. Надо было бы каждому по много дать. Инновации, инновации. Вот эти все дотации, они кончаются
экономическим кризисом. Это пузырь же называется. Нельзя дотировать. Вон Китай дотировал, всем дотировал, а сейчас в полной жопе оказывается. Ну, я бы не сказал, что Китай в полной, Полной жопе жопе, относительно чувак. нас. Относительно, смотря чего, относительно своей экономики он в жопе. Относительно своей, относительно нашей Да. экономики. Насколько больше экономика в Китае, чем в Рашке в той же? Не, Раз, ну, наверное, в 20. больше, да. Ну, Ну, большие вся- шкафы очень громко падают. Да. Бля, начинается. Не, ну посмотри, если они сейчас робототехнику не разовьют Да. хорошенько и не сделают это на поток, то их экономика очень быстро упадет. Потому что производительной силы нету. У них нету людей, чтобы работать на заводе. Очень удобно. В Индии есть. Будет как в Европе такая херня, будет мигрантов на Не заводы. заставишь нормально работать. Алло. Алло. Здорово. Да, смотрел «Белая комната». Много углов. Да. Хочу кастрюлю жареных пельменей со сметаной. Ладно, что кастрюлю? Нет без сковороду. Хочет кастрюлю. Чтоб полная была она. Ну, Аня ему с утра пожарила пельмешек. Умилилась, пожарила. Так, ну, а мы кастрик палим на острове. На ледоколе дошли. Вот. Ну, у нас же ледокол есть. Я тебе видос скину. Ну, большой тяжелый ял с мотором бензиновым. А еще кто-то спереди должен стоять с топором или лопатой. Ну, там сантиметра 2 лед, наверное. Инстаграм. Не Инстаграм. Так ты выложи в Инстаграм. Нормально. Все лучше, чем работать. Ну давай. Все, говорю, все лучше, чем работать. Ну давай. Ты работать будешь? Я нет. Я вообще ищу, где вы подработать так. Не навязчиво. Если бы сейчас была вакансия, как раньше, в автовеломото, туда у меня знакомый ходил, типа велики, моцики всякие собирать. Ну просто, знаешь, приезжает в коробке, ты его собираешь. Там вообще не напряжно. Там деньги, конечно, небольшие, но... такое. Блять, ты насоберет велик, потом Ваха купит. А, И там такой этот сборщик его, да? Как это в... да нет, там же ж легко, там нехер делать. А особенно там как бы, если со своим каким-то инструментом, так вообще пушка. А у меня же все есть для сбора. И ты ему скатилась. Бревно не настоящее выглядит. Прям посередине, который торчит, как будто бы шляпка. А, так это нейросеть у тебя сгенерировала. Да, блядь, успокойся, Егор. Вон они же стоят, смотрят. Да они уже вон спинами за 300 метров. Да не надо. Блядь, тебе вечно все смотрят. У тебя паранойя с 20-го года такая, какой вообще ни у кого нет. Я Ну, просто смотрят. свою не показываю. Блядь, дерево смотрит! Лучше по ПН. Смотрят! Я хочу беленькую точечку на льдинке такой. Мимо. Она подпрыгнула. Интересно, если вдоль выстрелить, будет скакать или не скакать? Ну, видишь, тут же отскочила. Ну, точно не знаешь. О, Слишком недалек. какое косое. Я просто не туда понял. Это Винтовка же не называется, виновата. называется косое. Так я ж про тебя. Отскочила, она от льдины от отскочила. льдины? Я думал, ничего себе, полчаса летит. Интересно, если вдаль пальнуть куда-нибудь, чтобы в воду плюхнуло, Ты даже не куда увидишь, долетит. не увидишь. Вон. Сейчас, Я не увидел. дальше угол забраться. Да, он же, смотри, круги расходит. А, вот так? Я дальше смотрел.
Еще чуть-чуть дальше. На 10 метров дальше. Да, еще. Ну это походу предел того острова. Я почти под 45 же уже стреляю. Ну под 30, а не под 45. Это вообще 15. Просто не поднимется у нас такой высоко. Да. Кинетическая энергия маленькая. Маленький. Походу до льда долетела. Под 45 долетела, походу до льда. Где-то более дальнее направление. Он. Пью, Я еще у тебя чайку возьму. бей, бей. Что хочешь делать? А льдинка-то смещается. Да, она смещается. Мы ее отбуксировать можем, кстати. На яхту. Клуб хочешь забрать? Кошетного. Доску или это? Льдину, доску надо вернуть. Вернем. Надо кому? На. Да потом же вони будет, чувак. Вони. Надо попробовать запульнуть, чтобы как она скакала, как камушек. Ой.